Я готова представити гостя нашої сьогоднішньої програми, це Владислав Гордієнко. Доброго дня, доброго дня. А ви є професором, лікарем-терапевтом та винахідником ортопедичної подушки Гордієнка. І ви вже дуже багато років досліджуєте негативні наслідки сидячого способу життя. А розкажіть, будь ласка, чи правда, що коли людина мало рухається, вона навіть може захворіти? І до яких саме проблем із здоров'ям призводить малорухливий спосіб життя? Чи з приматів, який слід з дерева, став на две ноги, а потом сел. На что он сел? Он сел на копчик, анус и промежность. И нарушил кровоснабжение ног и органов малого таза, что и привело к огромному количеству заболеваний. Это такие заболевания, как варикозное расширение вен ног, тромбофлебит, тромбоз, застойный простатит у мужчин, геморрой, артроз, коксартроз, межпозвонковая грыжа, кокцигания, это проблема с копчиком, mm -hmm. и шиаз, воспаление седалищного нерва, І ще що ряду заболівань. я навіть і не знала, що дійсно стільки захворювань можна отримати лише від того, що ти постійно сидиш, і мало рухаєшся. Ми ще з курсу шкільної програми знаємо, тому що ні один орган мишця сустав не можуть працювати нормально, якщо нарушено кровоснабження. Сидіння не являється специфічною позою для чергої організму. Сідячі передавлює собі кровоснабження ног, як я сказав, органам малого тазу і всього кругу кровоснабження, що і приводить до дисфункції багатьох органів. Я знаю, що вже майже 10 років тому. Ви знайшли вирішення проблеми сидячого способу життя. Ось це ваш особистий винахід, ортопедична е, подушка. Розкажіть, будь ласка, яким чином вона діє і у чому секрет її ефективності? Ортопедична подушка професора Гордієнка є ортопедичним трансформером і може використовуватися шістью варіантами: в чому проблема сидячого чоловіка? Фізіологічно, людина сидить на малому тазу і масою і туловище передавлює себе і періональну область. При этом нарушается кровоснабжение ног и органов малого таза, что и провоцирует такие заболевания, как варикозное расширение вен ног, тромбофлебит, тромбоз, застойный простатит у мужчин, геморрой, артроз, коксартроз, межпозвонковой грыжи, кокцигония, проблемы с копчиком, и шиаз, воспаление седалищного нерва. Что рекомендую я? Я рекомендую перенести нагрузку с паховой периональной области и копчика на седалищные бугры и бедра. То есть человек садится от копчика весь малый таз на весу, разгрузили, получили доступ воздуха, нормальный температурный режим. Помимо этого, благодаря фракции наполнителя специальной эргономичной форме, мы получаем точечный массаж нервных окончаний ягодичных мышц, что является значительным усилением кровоснабжения ног и органов малого таза. Час сидения на моей подушке заменяет 30-минутную пробежку. Побочный эффект уходит целлюлит ягодичных мышц. Правда, может заменить 30 минутную пробежку? С точки зрения восстановления трофики, да. Теперь я хотел бы задать вам простой вопрос. Смотрите, человек не штангист, не парашютист не грузчик. Откуда у него появляются новые протрузии? И потом эти протрузии превращаются в грыжи и в экструзии. Вы будете крайне удивлены, но в 80% случаев это происходит в момент длительного и неправильного сидения. Как только человек сел на копчик, весь позвоночный столб получает упор. И, веста, и в местах естественного лордоза, шейны и поясничной крестовой в первую очередь, на фиброзные кольца мы получаем неспецифическую фронтальную нагрузку. Кольцо лопается, выходит пульпа, получается грыжа. Значит, что предлагаю я? Человек сидит на моей подушке. Как бы он не расслаблял ягодичные мышцы по мере утомления, как бы он не скакал на автотранспорте по нашим ямам, копчик остается на весу. Позвоночный столб не травмируется. То есть мы убираем саму причину. Также не травмируется сфинтер ануса, что провоцировал геморрой. У мужчин не травмируется предстательная железа, тупая травма, которая приводит к застойному простатиту. Я уже знаю, что эта подушка есть трансформер, ее можно использовать багатьма вариантами. І вже буквально за кілька хвилин у нашій студії з'явиться іще ще одна героїня, яка вирішила на собі протестувати ось такий ортопедичний винахід. Цього дня Тетяна із Києва знову поспішає на роботу в один із столичних офісів. Як і у більшості українців, її робочий день триває 9 годин. Працюючи менеджером за комп'ютером, увесь робочий час жінці доводиться проводити у положенні сидячи. Звідси типові проблеми із здоров'ям, біль у шиї та попереку, проблеми із хребтом, варикозне розширення в а ще поганий сон. Зізнається тетяна більшу частину часу Я проводжу сидя, за рулем автомобіля в офісі дома. Веду малоподвижный образ жизни. Заниматься спортом времени не хватает. Из-за этого появляются какие-то неприятные ощущения в области спины, шеи. Вот чувствуется дискомфорт. Недавно мне подружка посоветовала новое, новое изобретение доктора Гордиенко. Ортопедическую подушку. Я хотела бы узнать подробнее об этом изобретении. Попробовать на себе. Ну, надеюсь, она мне поможет. Же ми запросили Тетяну до нашої студії, Відтепер у неї є можливість особисто поспілкуватися із професором Гордієнко та й з перших вуст дізнатися усе про його винахід, що дозволяє позбутися наслідків сидячого способу життя. Отже, яким чином можна подолати негативні наслідки сидячого способу життя завдяки винаходу професора Гордієнка. Саме про це ми говоримо сьогодні у нашій програмі. І вже у нашій студії з'явилася наша сьогоднішня гостя, і героїня Тетяна. Доброго дня! Із попереднього сюжету ми дізналися, що ви готові сьогодні протестувати винахід професора Гордієнка. Так, давайте розпочнемо. Отже, покажіть нам, будь ласка, і розкажіть, як правильно використовувати цю ортопедичну... Подушку. Первый вариант. Располагаем на сиденье, садимся сверху. Располагаем рожками к рулю, к столу, к компьютеру, на рабочем месте, в самолете. Там, где нужно долго сидеть. Как понять, правильно ли мы сидим? Нужно посмотреть при посадке где находится наш копчик. Если наш копчик находится вот здесь, на весу, значит, мы сидим правильно. И такую подушку можно то и на такое кресло, на офисное, автомобиль. На автомобильное, в, автомобиль. в самолете, угу. где, там, где нужно долго сидеть. При обычном сидении, когда человек сел на копчик, компрессионная нагрузка на позвоночник сжимает фиброзные кольца, через которые идет метаболизм, то есть питание суставов. Это и провоцирует э, остеохондроз. Сидя на моей подушке, позвоночник вытянут, фиброзные кольца разжаты, кровоснабжение нормальное. То есть питание сустава идет нормально. Второе, что мы получаем. При длительном сидении на створе малого таза у нас нарушается отток крови по глубоким венам. Все прекрасно знают, что после обеда, если человек разбулся, очень трудно обуться. О чем это говорит? Это говорит об огромной отечности. И это очень вредно. Сидя на моей подушке, этого не происходит. Если у человека проблемы в пояснично-крестцовом отделе, это может быть люмбага, радикулит, грыжи, травма, невралгия, тогда мы подушку располагаем на спинке сидения. Таким образом, чтобы вот здесь вот у нас располагалось так называемое подреберье. В таком положении мы можем проходить тысячу километров, просидеть весь рабочий день, даже в момент обострения заболевания, и не страдать. И при этом еще простимулируем работу печени. Которая сильно страдає при сидячому брузі життя. Ми для нашої героїні запропонували використовувати одразу дві подушки. Використання двох подушек більш ефективно, ніж одна. Я вже хочу в нашій героїні Тетяни запитати. Скажіть свої враження, якісь відчуття. Постійно привикаєш, відчуття доволі такі приятні, особливо під поясницею. Ми вже проговорили про два варіанти використання, які є і ще варіанти. А варіанти я покажу на кошеточ. Отже, зараз ви нам розкажете, яким чином можна використовувати ортопедичну подушку у положенні лежачі. Так? Да. Открою маленьку врачебну тайну. Остеохондроз грудного відділу з міазитом і міжреберною невралгією може давати клінічну картину, крайне схожу з приступом стінокардії. В народі це називалось грудна жаба. Чоловік не може ні вдихнути, ні видихнути. Йдуть панічні атаки, чоловік пугається. Що я рекомендую? Якщо дивитися на мою подушку в цій проєкції, дивіться, дуже нагадує лопатки чоловіка. располагаем подушечку на кушеточку, то наша задача расположить подушку так, чтобы пациент лежал вот здесь его лопаточки, вот здесь вот проблемная зона. В таком положении лежим 20 минут. За счет массы туловища, фракции наполнителя разогреваем проблемную область и раздвигаем короткие глубокие мышцы. Потом раздвигаем ребра и все нервные защемления, которые у нас были, так называемые триггера, расслабляются. Четвертый вариант используется в случае, если у человека есть протрузия, грыжа, остеохондроз. Тогда мы складываем подушку вот таким вот образом, mm -hmm. стягиваем ремешками, и у нас получается первый в мире настоящий ортопедический валик, аналогов которому в мире нет. При помощи него мы можем сделать вытяжение позвоночника в домашних условиях. Mm -hmm. Раздвигаем подушечку, раздвигаем, зажимаем и вместе с ней ложимся. Mm -hmm. Опускаем ручки по швам и расслабляемся. Потому что масса головы, умноженная на рычаг, дает возможность сделать вытяжение позвоночника. Убираем протрузии и грыжи, убираем остеохондроз шейного грудного отдела. Восстанавливаем нормальный приток крови по вертобразилярной артерии в бразилярный бассейн. Более 70% людей старше 30 лет в большей или меньшей степени ее уже имеют, просто не знают, что это такое. Запоминайте: основные симптомы: кластерные головные боли, частые головокружения, может ухудшаться зрение, слух, сон, память. Может развиваться деинцеральный синдром, это шум в ушах, эхо. Может появляться метеозависимость. И все это на фоне немотивированных приступов страха вплоть до потери сознания. Так называемые панические атаки. Делая это упражнение хотя бы два раза в неделю, мы все это нормализуем и восстанавливаем. После того, как мы сделали это упражнение, наша задача зафиксировать полученный результат. Мы разворачиваем подушку. У нас получается валик для сна с фиксацией головы в затылочной области. У нас появляется возможность расслабить от мышц лба до кончиков пальцев ног. Когда человек перестанет ворочаться, лежать на боку, перестанет, у него перестанут затекать верхние конечности, время сна может уменьшиться, качество сна увеличится. Это первое. И второе, 50% морщин на лице у человека и в зоне декольте появляется то, что мы на лице просто спим. Мы всю ночь мнем лицо. Я хочу научить наших людей научиться спать на спине. Слово «спина» сакрально-морфологически состоит из слов «спи на ней». Человек ворочается во сне только лишь из-за того, что у него затекают верхние конечности. Мы ложимся на правую букву, у нас затекает правая рука. Ми поворачуємося на лівий боку, у нас затікає лява рука, ми повертаємося в висходне положення. Вопрос: а коли віддихати? Коли человек навчиться спати на спині зафіксірованою головою, у нього цієї проблеми ні? Наще ну, поки наша героїня отримує свою дозу релаксу, хочу іще у вас запитати: ми вже дізналися, що подушку Гордієнка можна використовувати скрізь на роботі, в автомобілі, вдома, навіть можна на ній спати. А ще у вас хочу запитати: а кому саме ви рекомендуєте не користуватися у першу чергу? Я без ложенскром. Скажу, что такая подушка должна быть у каждого человека, вне зависимости от возраста. Будь то школьник, человек среднего возраста или преклонного. Проблема с сидячим образом жизни по-другому не решается. Особенно бы я ее рекомендовал э, молодым девушкам на больших сроках беременности. Это прекрасная профилактика таких заболеваний, как варикозная болезнь, э, геморрой и тромбофлебит. А де ж можна придбати ваш винахід? Адже, до речі, я знаю, що він вже представлений не лише в Україні, але і за кордоном. Я її представляв на всемирній медицинській виставці в Дубаї, на всеєвропейській виставці в Барселоні і в місті Лугане, Швейцарія. Заказати подушку, ортопедическую подушку можна либо на сайте gardienka.com.ua, либо в сети Медтехник. Дорогі друзі, я хотів би к вам звернутися напряму. Появились случаи. появление на рынке поддельных подушек, которые выдают мы за мое изделие. Ни в коем случае не приобретайте там. Вы можете приобрести их либо на сайте, либо в сети Медтехник. Там обязательно должна быть указана ортопедическая подушка Гордиенко и должна быть подробная инструкция. Если нет инструкции не написана подушка Гордиенко, ни в коем случае не покупайте. Только навредите своему здоровью. После запуска этой программы за два тижні мы встретились с нашей героїнею Тетяною. Интересно, что користується она ортопедичною подушку Гордиенко и чи має позитивные результаты. Прошло две недели с того момента, как я по совету доктора приобрела две ортопедические подушки. Одну для сидения, вторую под спину. Также я пользуюсь ими дома и в офисе. Очень довольна и всем советую. Спасибо доктору за его изобретение.